Доброго дня. Вы дивитесь телеканал «Социальная Краина», а также Черноморскую телерадиокомпанию, студию «Костянтин Крупский». Сегодня будем разговаривать с исправжным мастером. А, Мастера я называю а, того человека, который все делает своими руками. А, вот, допустим, Олег Пидан, который сейчас у нас находится в студии. Олег, доброго дня. Здравствуйте. А, я знаю, что вы все делаете своими руками. Вот весь мультик, над которым вы работаете как аниматор, начиная от э, самой этой куколки маленькой э, до сценария и до сюжета, все собственными руками большинство мультиков ну собственно начиная со сценария а сначала начинается сценарий, ну, Конечно, да. а потом появляется я просто думаю что вот сначала появляется какая-то идея да вот что-то вот крутишь в, да. в, в руках а, появился герой первый а, потому что нужно сказать что олег делает э, все из из будильника можно сделать какую-то куклу, которая будет героем вашего мультика. Ну, конечно, у меня целый фильм был, в котором все герои были сделаны из будильников, часов и разного часового хлама. Можно сделать куклу из чего угодно в самом деле. История легендарна, да, насколько я понимаю. Вы раньше работали кузнецом на кузне. И это было. Вот. Потом по каким-то причинам что-то там случилось, кузница закрылась, кузнецы не были нужны. И как вы попали в аниматоры? Ну, на самом деле, я до Кузнеца еще был научным сотрудником. Это было еще раньше. Потом я уже подался в Кузнецы. А в аниматоры попал просто потому, что, ну, как ходил мимо. И вот давно... Я жил возле студии. Давно было интересно, как там на студии что происходит. Я зашел, посмотрел. Мне понравилось. И я там тоже понравился. Ну, меня приняли на работу. Сначала, правда, я там работал столяром. А потом как-то вжился и... Все, уже лет 20, даже 25 оттуда не выхожу. Uh -huh. а, ваш дебютный мультик назывался «Светлая личность», если я не ошибаюсь. И на кинофестивале «Молодость» 2001 года он взял, по-моему, гран-при, да? Я, я не помню точно за призы. Ну да, был такой фильм. Но он был как бы дебют мой личный. Потому uh -huh. что первый фильм мы сняли на пару с Наташей Марченковой вместе. Это был «Железный волк». А «Светлую личность» я уже снял сам. Это уже был мой личный фильм. Да, он что-то получил какой-то приз. Я, честно говоря, не помню. Вы не следите за собственными э, достижениями, то есть они не так важны. Важна вот эта вот э, работа, да. а результат. Ну, а, а как же, а как же результат? Результат он происходит во время работы. И результат, когда получилось, вот когда все, я считаю, работа закончена, я отрываю от нее руки, и она для меня просто исчезает. А вам никогда ну, не было, может быть, не жалко или э, странно. Ну, вот, допустим, фильм Ну погоди, он известен всем. А вот если перечислить э, украинские мультики: Ну там Капитошка, да, э, ну приключения Капитана Врунгеля, э, ну как казаки, там да, приключения их, э, ну, наверное, и все. Почему такая судьба странная у, у мультфильмов есть? Ну, просто как кто задачи ставит. Ну и тут дальше судьба, против нее же ничего не придумаешь. Как фильм ляжет, куда он пойдет, кому понравится, никому неизвестно. Я не, сильно не забочусь о том, что будет дальше с фильмом. Но для меня самое интересное ⁇ это его придумать, снять, сделать, закончить. Вот так. А потом вот, ну вы думаете, кому это будет интересно посмотреть? Для кого вы это сделали? Люди там скажут там спасибо там или ой что что это вообще такое? Ну вообще приятно, когда видят, реагируют, да, и это есть. Но с другой стороны сам процесс вот он как раз это и есть самое удовольствие. Сейчас снимать мультфильмы легче, техника да как бы там более современная, и, или тогда было интереснее? Да у каждой техники есть свои тонкости. Сейчас проще как-то. Проще потому, что не нужно тратить деньги на пленку, которая стоит бешеных денег. Проще потому, что я что-то снял и тут же посмотрел результат. Я не жду пленку из проявки, не жду печати позитива. Проще. Ну и сложнее, потому что видно уже все. Тут уже не спрячешься там где-то за каким-то зерном пленки или неровностями кадра. Приходится работать и тщательнее, и быстрее. По-разному бывает. Если мы сможем посмотреть фрагмент из дебютного мультфильма Олега Пидана, да, правильно? Пидана. Пидана. Олега Пидана, то мы с удовольствием посмотрим Светлая Личность. Давайте фрагмент из этого мультика просмотрим. Это кукольная анимация или есть там предметная анимация, да, по-моему? там Я, есть... честно говоря, не провожу большой разницы между куклами и предметами. Да, это можно считать и кукольной, и предметной анимацией. Это современным языком говоря мультфильм про офисный планктон, который приходит на работу, его там включают в розетку, грубо говоря, как компьютер, и потом выключают в 6 часов вечера. Ну, это было вообще лет 20 тому назад, тогда этого понятия не было. Но как-то оно так попало. Да, ну я старался показать все стороны жизни э, людей, лампочек, лампочек mm -hmm. людей через черточку. Вот как-то так. А там есть вообще как бы главный герой? Конечно, это выключатель. А, он руководит всеми светлыми личностями, получается. Ну, как бы он не совсем руководит, он просто их включает и выключает. Наверняка в, там, когда вот в советских фильмах был какой-то подтекст, да, там их как-то резали, какая-то была цензура. Сейчас же нет никакой цензуры, да, ты можешь критиковать власть, все в мультиках. Сейчас стало свободнее. Ну, и да, и нет, я не знаю. Но с одной стороны, эта свобода, она как-то вообще срывает крышу, и нужно все-таки держать себя в руках. Нельзя же все на свете. Нужно держаться в каких-то рамках приличия. Но с другой стороны, да, можно показывать все. Но не всегда можно быть понятым. Это все нужно делать очень тонко и вовремя. Вот так вот. А Все персонажи ваших мультиков сделаны э, вашими руками. Э, из э, Эти персонажи даже вошли в выставку. Э, э... Там пару лет назад даже в галерее выставлялись ваши игрушки, и вы делаете игрушки на заказ. Вы работаете уже как скульптор. Вы стали больше развиваться в этом направлении? Но это все из-за, в общем-то, отсутствия ну, живой съемки, которая бы хотелось, чтобы у меня было кино, потому что это, в общем-то, греет в основном. Но фильм не всегда есть под рукой, не всегда есть деньги на кино, поэтому приходится как-то работать в плане мелкой пластики из металла. Uh -huh. а, мы видели здесь, как бы это сказать, приз, наверное, кубок, как его еще можно назвать? Это ну, приз. Приз на фестиваль Крок. И было это пару недель назад к нам приходил непосредственно программный директор. И вы специально для фестиваля Крок сделали вот такой вот приз. Для крока это впервые или уже многие фестивали, многие допустим какие-то такие программы анимационные имеют призы, сделанные вашими руками. Ну, это второй случай у меня, когда я делаю призы для Крока. Первый раз я сделал призы в позапрошлом году, когда Крок ездил по Украине. Uh -huh. Я сделал около десятка разных фигур. Они были раздарены, но они прошли как поощрительные призы, потому что основной приз Крока всегда был колокол бронзовый, uh -huh. а эти призы разошлись просто ветеранам Крока, людям из разных стран, гостям таким почитаемым спонсорам и они уже разъехались по всему свету. Этот приз тоже тогда же был сделан. Но он прошел вот именно на этот крок. Я не знаю точно, они, по-моему, его даже как гран-при там собираются вставить. Но вообще иногда бывает, что я делаю призы для фестивалей. Вот у меня как-то какой-то детский фестиваль заказывал, золотого петушка такого, кованого. Я им сделал что-то еще было, я уже толком не помню. Но было много всего. Но вы говорите, что все-таки главное для вас это больше как бы вот кино и анимация получается. Ну в общем да. А сейчас вы работаете над каким-нибудь фильмом? Да, буквально Будь вот фильмом. до первых декабря я должен закончить монтаж своего фильма, потому что дальше у нас там то ли электричество не будет, то ли еще что-то. Я уже толком не знаю. Мне сказали к первому декабря освободить помещение. Вот я закончил монтаж, и будет еще один фильм. Правда, его еще нужно будет немножко озвучить. Там композитор поработает над музыкой. Этот будет фильм тоже объемный весь, предметный. Довольно непростой фильм. В нем не будет главного персонажа. Uh -huh. И такой фильм «Ассоциация» просто. Um, а вы не боитесь, что вот ну, вы и есть неправильно понятый э сценарист, режиссер, а а аниматор. Э вот... Э что сейчас как бы, ну, люди, наверное, не хотят сильно задумываться над мультфильмами. Дайте нам жвачку на полтора часа, мы спокойно посидим, поедим попкорн, заплатим за это там 50-60 гривен и условно получим какое-то там удовольствие. Ну, это я понимаю, да, но я же никого не заставляю. Ну и что, ну а кого вы знаете из правильно понятых? А вот я как раз таки хотел есть ли какой-то вот аниматор, ну и я не знаю, который нравится вам? О, да, конечно, их очень много. Я классиков анимации просто очень уважаю. Тот же Юрий Борисович Нарштейн, очень хороший классичен, тот же Иван Максимов, просто безумно. Ну, их много, я не могу всех перечислять, просто есть люди, есть. Угу. Вы работали над такими мультфильмами, как? «Залезный Вовк», «Крокодил», наименьший, «Покрова по Кривоньку», «Свитла яку мы уже бачили. И я уверен, что если сейчас мы выйдем на Крещатик и спросим 100 людей, видели ли они эти мультфильмы, все 100 скажут, ну, наверное... Скорее всего, нет. Ну, наверное, нет. Да вот. точно, нет. Как при этом чувствует себя, мне интересно, вот аниматор, который снимает, вкладывает душу, ему это нравится, но это никто не смотрит. Ну, как вам сказать, особого такого внимания, то есть такого влияния на мое творчество это не оказывает. Ну да, они смотрят, но я, собственно, не над этим работаю. Я хочу сделать то, что я хочу, и все. И это вот как бы такое, ну, как говорил Звонецкий, это мы у них вырвали. Потому что если я сяду на какой-то коммерческий проект, меня там не будет. Я просто буду нажимать на кнопочки, получать свои денежки за это. И все. И не будет вот этого вот внутреннего удовлетворения. Я не смогу там стукнуть себя кулачищем в грудь и сказать, это сделал я. Я получил свое вознаграждение, и все, я должен уйти. А здесь я могу тихо думать о том, что вот да, это сделал я. Uh -huh. А смотрите, ну, допустим, братья Вачовские, они сняли «Матрицу». Это коммерческий проект? Ну, видимо, да, я не знаю. Вот. Да, конечно. Ну, да. это да, фильм, который там собрал очень много денег. А почему вы считаете, что они не творческие люди? Нет, они сидели и только да. ну, нажимали на кнопочку. Я немножко о другом говорил. Если бы у меня была возможность там, пожелать чего-нибудь, и тут же появилась бы группа людей, которые это все исполнили, я, безусловно, бы взялся за эту работу. Но этой группы нет. Поэтому то, что я пожелаю, мне приходится делать только самому. А предметная вот такая вот анимация, сделанная своими руками. Вы думаете, вот она вот живет, не уступает она место потихоньку компьютерной графике, там 2D, 3D, там 4D и так далее? Ну это разные жанры, совершенно разные. Ну вот как живопись и фотография. Что лучше? Что кого затмит? Кто кого победит, слон или кит? Угу. Я не знаю. Мне нравится это. А, Я-то понимаю, что вы до первых чисел декабря, как вы сказали, заканчиваете да, со да. своим новым фильмом. А, хорошо, а, потом а, мы его можем где-то посмотреть? Ох вопрос смешной и интересный. Тизер, конечно, выйдет на сайте нашей студии, на ютубе будет ссылочка, тизер. Но там с самим фильмом, там какие-то условия в контракте. Я, честно говоря, мелким шрифтом не читаю никогда. Я подписываю, не глядя, и все. Что-то там я вот не имею права его показывать никому. Они сами это все решат. Где он появится, как появится. А простите, кто решает это? Для меня все, кто выше директора студии. То есть вот дальше уходящая, вверх. Хорошо. Как, а хотя бы рабочее название мы можем узнать? Рабочее фильм? название – аттракцион. Э, мы можем узнать, ну вот о чем он, что что из этого? Ах. Ну, в общем, в двух словах, это вот жизнь представляется как игра. Некоторая игра, в которой, если мы вначале бросаем монету в автомат, она начинает вертеться. Вертится от рождения до самой осени. Через лету, лето, весну, зиму, через все на свете. И в конце осенью, когда вы хотите продолжить эту игру, у вас не оказывается в кармане еще одной монеты. Угу. Ну, такой грустный конец. Да, я бы хотел, наверное, посмотреть. Но зрителям мы предложим посмотреть э, не полностью весь мультик, а э, тизер, современным языком говоря, такой анонс э, мультфильма 201. Э, это имеется в виду 201 корова. Это номер, да, корова номер 201. Это, в общем, прошлогодняя работа. Она уже сдана и забыта. То есть у меня ее уже нет. Как же это так? Смотрите, вы тогда, получается, как это так сказать, человек, который работает в свое удовольствие, отдает куда-то свой продукт, подписывает какой-то документ и даже не вникает, что потом будет с его продуктом. Если я почувствую от этого какое-то удовлетворение, я вникну. А пока что не приводилось. Вот Давайте попробуем вникнуть в тизер на мультик прошлогодний Олега Педана 201 корова». Смотрим. А «201-ю корову» нам есть что рассказать? О, о чем этот мультик? Ну, это, в общем, такая странная история. И у меня как бы есть свой сюжет, который я использую для себя. Это такая внутренняя история, с которой я работаю. Но она обычно зрителю недоступна. Зритель видит только поверхностное проявление этой истории, так как я это снял. Угу. И эта внутренняя история, она о том, что вот люди улетели куда-то далеко в космос и взяли с собой все, что могли, такой Ноев ковчег. Но среди этого всего были и коровы. И вот одна из коров оказалась настолько старой, что она помнила еще, как там на земле, и все время пыталась выбраться наружу. И в конце, когда она выбралась наружу, она оказалась на поверхности космического корабля. И история закончилась. <съем> <съем> Хорошо. Тогда, говоря словами из этого мультика, есть же вот настолько серьезный педагог, так как вы, Олег Пидан, который может преподавать основы который помнит еще, как это вот все делать собственными руками и пленку и камеры и все все все. Ну вот именно это. да. Вы преподаете и передаете кому-то свое мастерство? Как это делать? Как это снимать? Как свет ставить? Как камеру? Какие-нибудь приемы такие? Ну свет это работа оператора, тут я обессилен. Угу. А вот что в плане сделать как и всякие хитрости съемки, конечно, да. У меня в Карпенко есть группа студентов, даже две группы студентов, которым я перед... пытаюсь передать. Но я особенно не настаиваю, я просто читаю им лекции, и я чувствую просто, у кого возникает интерес к этой работе, над тем я работаю чуть-чуть больше. А если они сразу хотят идти в 3D в рекламу, то я их не останавливаю. Это люди, у них свои жизненные пути. Зачем им это? Вы не твердый педагог. Вы педагог, который как бы так вот отчитал, сделал свое дело и все. А ты уже дальше выбирай. Ну не совсем. Дело в том, что я просто расскажу человеку то, что может быть. Угу. Информация, она ведь не весит ничего, и в голове тоже. И она просто хранится, а у человека нет, нет в жизни, да, и возникнет такой момент, когда ему пригодится то, что я расскажу. Сейчас жизнь у нас меняется, там, камеры изменились, там, и все-все-все. Материала, из которого можно делать ваши куклы, становится все больше и больше, или наоборот, вот как-то сложнее. Нет настоящих каких-то вот деталей, старых, из будильников, я не знаю, там, из каких-то заводных машинок советских? Не, деталей всегда полно, их можно найти. А вот с материалами там получаются некоторые есть моменты. Ну, просто я не всегда использую материалы адекватно. То есть я прихожу в магазин, хочу, например, купить лист пенопласта. Мне начинают уверять, это лучший теплоизолятор всех времен и народов, купите его немедленно. Я говорю, но он мне не подходит, он слишком рыхлый. Как рыхлый? Это же нужно для теплозвука. Он гвоздь не держит. Вот для продавца непонятные категории, мы говорим на разных языках. Поэтому uh -huh. мне приходится выбирать из того, что есть, и применять его как-то неадекватно. Ну, это обычно. А есть материал, с которым вы вообще не работаете? Ну, Стекло, разве что? А там мы видели вот э, светлая личность, там же стекло, как вообще... А вот там все... я там уже нагрелся на этом стекле, я больше не хочу с ним связываться, очень непредсказуемый материал. Из меня плохой стеклодув. Как дальше э, э, вот будет развиваться Олег Педан? Вы и, и дальше будете собственными силами создавать мультики или или уходите в какую-то другую такую вот сторону? Ну проснусь увижу, я еще не знаю как. Вот будет у меня заряжен еще один сценарий, он лежит сейчас скоро должен произойти печенька сценариев в нашем госдепартаменте, угу. если его поставят в очередь и дадут денежку, и буду снимать еще один фильм. Если этого не произойдет, буду потихоньку варить какие-нибудь мелкие пластики из металла и пытаться их продать. Я знаю, что за свои игрушки вы берете, там, скажем, от 800 гривен. Ну, это цены, по-моему, там позапрошлогодние. там, может быть, там до 3000 гривен. Мне кажется, что скульптор мог бы заработать себе и потом бы уйти в коммерческий проект, снять нормальный мультик, прославиться его бы узнали и дальше уже продвигать свои идеи как ну там в авторской анимации ну вот все кроме прославиться все хорошо а на самом деле даже за мелкие деньги сейчас очень плохо покупается все очень плохо мне приходится цены сбрасывать и некоторые работы я просто дарю так бывает на этом будем заканчивать. Скульптор, аниматор и мастер с золотыми руками Олег педан был у нас сегодня в студии. Спасибо вам большое. Спасибо Иван. Я надеюсь, что ваш новый мультфильм под названием Аттракцион. «Аттракцион» мы увидим уже до Нового года. Я тоже его очень хочу увидеть до Нового года. До телеглядачей мы повернемся значительно раньше. До телеглядачей на телеканале «Социальная Краина» и Черноморской телерадиокомпании. Дякую.